Ну, коментар тільки один. Ну, для меня створение новой поместной церкви в Украине – это большая возможность реформирования самой православной церкви в Украине. Ну, это, я розумію, якраз про що ви говорите. Это переход там, на календарь, это социально активные священники, которые в каждом приходе была такая домашняя жизнь, когда человек, девушка, она говорит, там, да, я не понимала, там, в какую церковь я хожу. Это значит, что с ней священник не общался, что значит, он ни разу к ней не подошел. Я вас переб'ю. Ви розумієте, що дуже часто поведінка священників, якщо говорити про церкву, яка тут в Україні була століттями представлена Московського патріархату, де-факто, це хамська поведінка священників дуже часто була. Подивимося на цього Павла з Києво-Печерської лаври, то в нього не одна історія сумнівна. Спілкування з журналістами або з прихожанами. Но стыдно на это смотреть, стыдно даже не то, что... То есть, а как так могло быть? Знаете, я не радуюсь, что это говорит священник в церкви, в которой я больше не принадлежу. Я не радуюсь, мне стыдно, потому что люди смотрят, и это такой позор для всех религий. А ви перейшли з Московського патріархату в Київський, коли це сталося? Это сталося в 2014 році, в июле месяце, после смерти Владимира. То есть я бы это сделал немножко раньше, но я дождался, скажем так, кончины митрополита Владимира. И я еще надеялся, что церковь Московского в Украине примет решение правильное по отношению и к российской агрессии, и как-то станет на защиту своего народа. Этого не случилось. Там були